вечер, шановна громада. Сьогодні ми знаходимось на інгу Карденгу і ми приїхали дивитися гонку «Автолайф». Представтесь, будь ласка, і скажіть пару слів про себе. А, мало сала, дівота гараж. Супер. Розкажіть, що ви сьогодні тут забули? А, ну, тільки що проїхав тренування для того, щоб а, участвувати в гонці Автолайф на Інгулкард. А коротко про те, що це за гонка у нас така. А, щотижнева гонка для любителів і новачків, які ну, хоч трохи вміють їздити на карті. Ну і хочуть випробувати себе в змагальному режимі. Типу дві кваліфікації, дві гонки, справжні перегони. там, З штовханиною, штрафами все як треба. Добре. А які у вас є які вже досягнення? Мама, я булькаю. Саша 33 рочки. <laughs> Вы поняли? Ну Есть, Типа, я, ну. Ова. Та толстый, там сейчас 110 будет. Я уже написал, ним... Га... Чиз. Все, я сломал. Я, ну, від гонки до гонки покращиваю свой ластный час. А, бля! Охуеть! Зато теперь Нам никто не мешает себе ехать в своем темпе. Типу, ну, власний рекорд, але поки що якихось досягнень там, типу, немає. Ну, трина. А плани, амбіції. Амбіції, звісно, ну, займати подіум хоча б. Правильно. Right. <laughs> дуже, дуже подобається ця тема. Ну, може навіть не через е, бажання перемагати, а через те, як я відчуваю себе під час водіння. Ай, руна полонина, руна полонина. Пропоную зіграти в малесеньку міні-гру норм чи стрьом. О. <смеш> Крінж. <смеш> норм чи стрьом а, приїхати на картинг в туфлях і в костюмі. Норм. Норм чи стрьом вилетіть нахер в першому ж повороті. Норм. бля! Норм чист, стрём э, толкаться на треке. А! Да. блядь, пихаются. стрём, Дуже стрём. Норм чист, стрём прийти на картинг на перше побачення. Дивлячись, что девчина полюбляє, ну або твій хлопец. А и остання на десертик, значит, ваш любимый мимасик. Мимасик? скільки себе пам'ятаю. Жди ти світили мені вік. Я толстый. Будь ласка, і пару слів про себе. Привіт, мене звати Анжеліка Павлюк, і зазвичай всі відео я починаю з того, що я передаю вітання своєму татові. Він просто все дивиться. Славно. <світ> так, так, що ви тут робите? Ганяюсь, веселюсь, іноді не дуже. Ну так, <світ> по-різному буває. Окей, якісь досягнення у вас тут вже ймаються? Ну, одна перемога була <laughs> цьому ну, року. Це це вже ну нічого Е, добренько. І, Може, якісь цілі, амбіції щодо кінця року. Хочеться класно їхати, реально хочеться покращувати темп, хочеться знаходити ті ось ці маленькі, маленькі десяточки, тисячні і ну, просто хочеться кайфувати. Норм стрьом приїхати на картинг на перше побачення. Вообще класно. Норм, супер норм. Норм стрьом приїхати на картинг в костюмі и туфлях. Вау. Хочу так зробити. Норм стрьом вылетіть в колеса в першому повороті. Норм стрьом порівнювати картинг і формулу 1 Норм. Окей, і на добівочку ваш е, улюблений мімасик? Оцей кіт, знаєте, який такий а? знаємо. Дякую. А? Представьтесь, будь ласка, и пару слов про себя. Я Антон э, по прозвищу Дарк Мамонт. Знают меня чаще все как Мамонта. Я автоинструктор. Я профессиональный футболист. А тут широкое. Здесь получаю кайф и адреналин. Добренько. А какие достижения имеете? В чем? На карте. Конечно, маю. из того, что я Ой, я даже не знаю, там очень много и кубков и медалей, поэтому сейчас я езжу только в удовольствие и не стремлюсь занимать призовые места. О, как? Я пока и не доезжаю до них. А, <с <с какие то может, цели у вас есть в карте, какие то амбиции, что Нет, я, я, я уже в таком уже возрасте. Все, да? Я же говорю, у меня а, из-за того, что... Целая куча этих медалек и кубков, поэтому мне некуда их ставить, поэтому я приезжаю и получаю только удовольствие. Просто по фану. Да. Ну, отлично. Норм, че стрем приехать на картинг на перше побачення. Норм. Норм, че стрем вылететь в колеса в первом повороте? О, да, малышка, да, норм. Норм, че стрем приехать в костюме и в туфлях? Стрем. Пой, Of the peaky blinders. Норм картинг и формулу 1 Норм. И на останок ваш любимый мемасик. Нет, nee, это такой неловкий вопрос, что я даже. <реклама> <реклама> Еврей нашел кошелек, а там не хватает. И типа муж спит. Она денет какую-то стрёмную маску. Идти типа, по ну, там. поворот. Ёпта. Добрый вечер, лидер чемпионата вторника. Скажіть, будь ласка, що ви тут, собственно, сьогодні тут забили? А сьогодні четвер. А сьогодні четвер, що ви тут робите? Я прийшов, дивляться на дівчат. На яких їм по 14 років? Так Вони ж дівчата. Я ж дивлюсь не на роки, а на те, як вони їздять. І як вони їздять? Вони їздять краще за всіх. Норм чи чострь приїхати на картинг в костюмі і в туфлях. Норм. Норм чи чострьом вилетіть нахер в кольоса в першому повороті. Идеал. Это наш стиль. А, норм или картинг и формула 1? Норм. И на останок ваш любимый мемчик? Мемчик? Так тут э, все ваши видео это одни мемчики. Тянули меня. какую вот хуйню, блядь. Маєш сівк, маєш міато, давай до мене. Бігом, бігом. Маєш. My... Маєш гарний <рискнув> хуй. I have a small car, but I have a big pee-pee. I -pee. Have a small car, but I have a big pee-pee. <риск> я теж стараюсь в вторити. <рискнув>. <рискнув>. Дивись. Значить, спочатку був свят Леон. Батя дав. Шляпа. Сятібіця, извините. Потім я купив Honda Civic. Пятое поколение. Yeah. На карбюраторе. Я не знал, я не знал, во что я вляпался, но самурай он был такой. Wait the fuck up, samurai. We have a city to burn. Потом был Ланос, поляк 1.5 на электропакете, на кондиционере, все работало. И хэтчбэк пятидверный. Ща! Короче, 2 литра масла до Одессы. <смех> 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 вот, а сейчас Civic Красивый. Хочешь покажу? не любят нас, не любят нас. Никому не даем спать. Непокирна та беззаперечна. Короче, крутая. Это у папы было, у папы было на кассете музыка для секса. Скорее всего, меня под это делали папа, привет. Малолитражная машина. Очень экономично. Нравится. Бешеные 140 сил под капот. Прошивка рефлеш. Львовский тюнинг. Аромат Башаров хотел себе такая машина, но не накопил. Купил Тайпер, думал умный. Пять дверей имею. Нравится. Меня зовут э, Рафим Ефрамов. Я вообще незаконный представитель ЛГБТ-меньшинств э, и величинств. Подписывайтесь на мой вебинар. Э, он, конечно же, платный. Платный вебинар. Вот. У меня сегодня в гостях э, прекрасный человек, который может достать любую камеру, например, GoPro, или, там, э, наушники Спорта Pro, или, там, BMW M-пакет строительского рынка. Э, Тимур. Э, Прихожен. Я не Тимур. Он не Тимур. так давно не виделись с тобой, что просто. на твоя фотка на скаймоле напоминает о тебе каждый раз. Скажи, какими судьбами ты тут был? Жизнь идет, война не кончается, поэтому надо возвращаться в автоспорт и пиздец. Как твой BMW? Лежит в сумке вон там. На парковке. сказал, что это его BMW. Финал, поехали, поехали. Все, я еду в финал. Всем пока. Нихуя же, блядь. Я уже научился и снимать, и разговаривать. Что скажешь по поводу? У меня штраф. Шок? Не, не расстроен. Штраф это хорошо. Ой, мы шарики будем сейчас тянуть. Это очень плохо. Ждешь, Аня, чтобы она у тебя взяла интервью. У нас к тебе пару вопросов накопилось. После финала. Идите нахуй. Мужчина в шоке. Ставки? О, ставки сейчас. Давайте слотики покрутим еще. А давайте поставим... осуждаю а может быть хорошая машина может, мне нужно хороший мужчина хороший мужчина шарик хороший машина мужчина. я снимаю говорю еще и пятки делать золотая свята да нам че все салон красоты линуэль закончил курс линуэль да линуэль его уже нахуй закорели Знали сегодня, я сегодня был в все нормально. На туре? Да, я знаю, хотя могу тоже дать контакт. Вот такой мужик. Сколько военных поставил на ноги. Ты мне дал побольше контактов мужиков. Давай, блин. Я, тебе от хору передам, он, я знаю. Он у нас капитальный эксперт. Юля за ней едет Софья был дальше Кублицкая. После нее едет Анжелика и сзади них едет Игорь Локодзе. Остальных двух ребят я не знаю. Скажи мне, пожалуйста, пока есть такая возможность. Uma. Вы детали заказывайте на машину, или oh. мне покупать. А, oh, все отлично. А то я думал, мне этим придется заебываться. А я не очень люблю заебываться. <зв despot> Приехал Юлия Спичак, после нее приехала Софья Цимбал. Насколько я вижу, после Кублицкая, Анжелика <звучит> и Игорь Калагодзе. Это помазание, бля. Аллилуйя, бля. Хочется У него есть проблема, и это геморрой. Мы хотите бесы, мы старцуем Джерси. Пастор Саша говорит, что он знает всех бабушек в Украине. И эту бабушку он тоже знает. А, бэ, она никогда не ходила. И только сегодня, с помощью а, силы Божьей, звонит мне вчера Иисус. Говорит, брать будешь? Сегодня четверг, пятница, кассу. Говорит, гвоздодер есть у тебя? Задира в цилиндры хорошие, он восстановлен, пацаны, компрессия 12, надо брать. Я, я не на тумбе. Не э, да, верни. сюда. У меня попалась самая о, лучшая о, машина, вы поняли. И тому, да, четвертое гордое место. Я к Селючка поговорила, ничего. Ничего, ты... Кажуть пилотки, а я вважаю, що пілотеси. Тренера сегодня не было, который качает жопу, поэтому... Да, Костик, мы помним. мы помним. База приседания по максимуму с весом. Мы помним. Твою жопу сложно забыть. Закончилась гонка. Был приятный вечер. Всем спасибо за то, что были с нами. Пока и всем мы джу... Спать всем. и, Тихо и ночи вам, панове. Бережите себя.